Едва соприкоснувшись с бессознательным, мы становимся им, мы перестаем осознавать самих себя. В этом главная опасность, древняя, как само человечество. Она инстинктивно ощущается первобытным человеком, который находится слишком близко к этой плероме и вселяет в него ужас. Его, пока не уверенное в себе сознание, стоит на слабых ногах. Оно еще совсем детское, ибо только-только поднялось из первоначальных вод. Волна бессознательного легко может захлестнуть его, и тогда человек забывает о том, кем он был, и совершает поступки, чуждые ему. По этой причине дикари боятся неуправляемых эмоций. Под их влиянием сознание ослабевает и уступает место одержимости. Все стремления человечества таким образом были направлены на укрепление сознания. Они были плотинами и стенами, защищающими от опасности бессознательного и проклятий души.